Прокоментуйте результати роботи аграрної групи і які питання, які сьогодні були розглянуті. Ну, сьогодні ми знову таки розглянули один і той же вопрос, наболівший – це увеличення ставки арендної плати до 8%. Причем абсолютно нет понимания между геокадастром и фермерами Херсонщины. Нами был заслушан Шапран Игорь Анатольевич, который сказал, что есть понимание Киева. То есть Киев якобы нас услышал, принял к сведению все те проблемы, которые имеет аграрный регион, и понизил нам аж до 4% ставку аренды. Да? Ну, мы понимаем, что это письмо, оно носит рекомендательный характер, то есть это не закон. Есть закон Украины, который четко говорит о том, что арендная плата должна быть от трех и выше. Мы ему неоднократно пытались то есть мы акцентировали внимание, пытались объяснить, что здесь очень важен процесс состязательный. Да? То есть приходит один фермер, говорит, готов 3 платить, следующий говорит, 3,5, 4, 8, 12. Пожалуйста, в чем проблема? У нас же сегодня происходит следующее. На протяжении нескольких лет вообще непонятно, как у нас проводятся торги, потому что мы понимаем, что практически чуть ли не 50% всех аукционов, которые были проведены в прошлом году, в 2015, они сорваны. То есть приводилась статистика, где-то около 50% аукционов их, они не состоялись. То есть эти все земли, они не переданы в аренду, значит, государство не получает выгоду от сдачи этой земли в аренду. И на сегодняшний день мы видим, что эта тенденция Продолжается. Поэтому депутатами было принято решение обратиться в прокуратуру, чтобы прокуратура разобралась э, с первым вопросом. Насколько законным является э, начало плота да, торгов с 4 то ли 7%? Вот мы знаем, что ближайшие торги у нас будут начинаться с 7%. Это первый вопрос. И второй вопрос, который мы также будем поднимать, э, есть в планах. Э, промониторить все земли, которые на самом деле сегодня не обрабатываются, посчитать тот ущерб, да, те деньги, которые на сегодняшний день государство недополучает в виде арендной платы, ну и потом мы будем отдельно говорить на эту тему. Спасибо.